Всем огромный привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня еще одно видео о моих косметических запасах. Скорее всего, оно будет предпоследнее. Так что, кому интересно, оставайтесь со мной. Приятного вам просмотра. Я в данный момент разбираюсь в своей гардеробной, где храню косметику. И, соответственно, каждая полочка – это одна часть видео. Ну что ж, давайте приступим. Здесь уже, в принципе, так все будет по мелочи. В следующей части я покажу всякие подарочные наборы. Ну а сейчас начну с такого жидкого мыла для рук и тела. Вот такая упаковка. Это Yuzu Lime с оливой и органовым маслом. Но здесь по-русски ничего не написано. Это мне дарила Оксана. Ссылка на канал Оксану всегда под видео и в конечной заставке. Аромат классный. Ой, он такой свеженький. Вообще вот, наверное, самое то сейчас, на лето, пользоваться чем-то таким. Может быть, даже и поставлю в использование. Может быть, на следующее лето оставлю. Но очень такой приятный свежий зеленый аромат. Так, что еще? Еще у меня в запасах есть гель для лица от фабрики Свобода Карина. У меня на данный момент 1 в использовании и 5 в запасах. Я раньше никогда не делала запасы уходовой косметики для лица, ну в смысле там крем, например. Но когда я нашла свой идеальный крем, я стала делать эти запасы. Собственно, кто смотрит видео постоянно и посмотрел все предыдущие части, ну, наверное, слышали то, что я там где-то год назад запаслась. Почему это произошло? Потому что когда по весне нас тогда посадили всех дома, и у меня, конечно, большие были запасы, и они до сих пор есть, как видно из видео, но какие-то вещи подходили к концу, именно самые необходимые, и приходилось заказывать через там Сбердоставку и тому подобное, но это было не всегда выгодно, не всегда то, что нужно, потому что, например, собаки суповые наборы можно было взять только в ленте, а косметическое в ленте было не то, что мне нужно, ну и так далее. Поэтому в июле я сделала достаточно неслабые запасы. Я еще купила себе морозилку и много чего запасла. И также я сделала в плане косметики то, что я использую постоянно, я взяла в запас. Ну, из расчета на год. Но получилось так, что что-то и вот еще до сих пор, как видите, а год уже прошел. Но я абсолютно не переживаю, потому что этим я пользуюсь ежедневно, это все будет использовано. Вот. Еще у меня осталась одна тканевая маска Magritte. Когда-то я за 59 рублей в Ашане взяла. Или 59, или 55. Хорошая была цена. Точнее, у меня сейчас 2 маски, но одна вот в запасе, а вторую я положу с собой в поездку. Потому что маска очень классная, она реально согревает, расслабляет. Просто вообще суперская вещь. И повторюсь, мне повезло купить по хорошей цене. Также у меня, я, по-моему, год назад или 2 года назад в Avon заказала вот такие штуковины, ну, под туфли на каблуках, но, как вы знаете, я предпочитаю кроссовки и спортивный стиль, но, тем не менее, у меня обувь на каблуках в достаточном количестве, когда-то я ходила в ней, и у меня есть туфли, которые теоретически, может быть, я бы иногда и носила. Они очень красивые, но, в общем, нужна вот такая штука, потому что все то, что наклеивается, это ерунда полнейшая. И в фикс-прайсе брала, прошу прощения, и в аптеке покупала, и, наверное, даже покажу. Вот. Я, кстати, сегодня, если мне один заказ придет, может быть, я поеду, и поскольку я гулять не планирую, то, может быть, я даже такие туфли, вот о которых идет речь, может быть, я их надену, но хотя вряд ли. Знаете, это платье доставать и так далее.
я, конечно, понимаю, что жизнь одна и все такое, но с другой стороны, так лень. Вот. Ладно, в общем, дальше продолжим. Есть у меня вот такая вот коробочка. Я ее покупала в магазине Еврошоп. Это магазин фиксированной цены, когда-то у нас был. Вот здесь у меня хранятся всякие сашетки. Ну, здесь в основном вот сашетки Faberlic от краски Краса. Потом до этого я красилась отвратительной краской Гарньер, которая мне волосы испортила. Тоже сашетки имеются. Ну, здесь у меня новая версия Faberlic Expert. У меня нету, у меня где-то в другом месте лежат. Но зато у меня от Faberlic Expert есть шампунь и кондиционеры Total Care, 3D Volume, 2 в одном кондиционер и шампунь. Ну так, может, не знаю, пусть лежат, ничего с ними не будет. Вдруг пригодятся. Но эти шампуни я уже все по одному разу попробовала, они мне не понравились. Хотя какие-то нравятся, но вот эти конкретно мне не подходят. Ничего хорошего в них не вижу. У меня есть еще вот такая вот синенькая коробочка. Вот. И здесь у меня лежат Mon Ami, это мне ученица заказывала в какой-то аптеке, невидимые гелевые защитные полоски для задников обуви. Ну вот, кстати, эта тема надо будет попробовать. Может быть, и хорошая штука. А вот Happy Food полустельки вот такие вот сюда как раз-таки. Это полная Г, которая вот не успеешь выйти из подъезда, они уже вот отсюда вот так вот просто выезжают, и все. И ты понимаешь, что то ли придется вот это все выбрасывать и идти натирать себе ноги, либо возвращаться домой, менять обувь. В принципе, нужно это выкинуть, скорее всего. Вот, поэтому хочу попробовать вот это. Но с другой стороны, настолько все здесь тянется. Я их даже еще не примеряла. Но они настолько тянутся, да, они мягкие, суперские. Но вот я боюсь, не получится ли так, что они точно так же и выскочат. Еще у меня есть из Fix Price вот эти маски, ну, прессованные. Еще из Fix Price спонжи имеются для умывания, 3 штуки, вот эти. Вот еще у меня одна такая прессованная маска выпала. Сейчас я уберу. Такая салфеточка лежит. Надо, кстати, еще там всякие салфетки такие, все в одном месте собрать. У меня есть еще, как-то я брала для снятия лака с ногтей. Вот такие есть салфетки в индивидуальной упаковке, но надо их еще раз попробовать, но мне кажется, что они тоже не особо мне понравились, да и, честно говоря, в основном я использую готовые дизайны. Еще у меня есть стойкая растительная краска для волос, питательная, на основе высококачественной натуральной хны и басмы Gold. Вот такая, я ее брала тоже всякие свои заколочки красить. Также у меня есть вот этот спонжик и ароматизатор со смородиной. Так, ну, в общем, с этой коробочкой все. Сейчас я все это уберу на место. Так, теперь покажу. Ну вот у меня еще дорожный такой вот вариант есть. В Ашане когда-то брала гель для душа с виноградом. Вообще надо, конечно, использовать. Так, еще у меня есть гель для рук, вот этот антисептик. Я его покупала давно, 25 мл, марка «Каждый день» в Ашане. Ну, я себе брала и маме. В общем, 2 бутылочки у нас такие дома имеются. И сейчас в Ашане продаются большие упаковки, то есть я уже заправляла. Но я такими штуками редко пользуюсь.
Еще у меня есть от L'Occitane миндальное масло массажное, вот такая малышка. Мне Аня привозила в косметичке там вот это, еще что-то было, крем для рук, по-моему, что-то еще было. И то ли масло для душа, то ли что-то такое. Прям в косметичке я тогда просила. Вот. Так, еще у меня масла всякие есть. О, что здесь Aqua Detrim делает, непонятно. Брала как-то в Ашане косметическое масло Мирола, масло шиповника, косметическое, наружное, 25 миллилитров. Вот. Потом у меня есть тоже косметическое масло эвкалипта. Непонятно, зачем я столько набрала. Эфирное... Ну-ка, стоп. Вот это косметическое, а эвкалипт это уже эфирное масло. Это разные вещи. Масло мяты тоже эфирное Мирола. Масло лимона, оно тоже эфирное. Масло пихты имеется. И масло сосны. Вот. А еще есть пихта для бани и сауны. Тоже надо коробочку, там, где я все это храню, помыть. Пыль скопилась. Так, теперь немножко декоративки, самую-самую малость. Запасы в плане там тушь. У меня осталась только одна от Faberlic Maxi Style. Вот такая. Она очень классная. Много лет пользуюсь. Она не водостойкая, но при этом она держится целый день. Когда под снег, под дождь попадаешь, никаких неприятностей не приключается. При этом смывается она хорошо. Ну, как бы, вообще прекрасная тушь. Еще у меня есть в запасе от бархатные губки фитокосметик, дикая ежевика, вот такой бальзам. Есть мужской бальзам Celsius от Faberlic, как-то никому не подарила. Бархатные губки сочный апельсин, хорошие бальзамы, в общем-то. Еще у меня есть вообще раритет Beauty Cafe малино-белый шоколад. Сейчас я использую карамельное пралине. У них уже давно срок годности прошел, но у них ни аромат, ничего не изменилось, вообще никаких проблем. Также у меня есть вот такой бальзамчик, но, в общем-то, в основном чисто вот эта вот штуковина, потому как он губы окрашивает, а я это не люблю. Еще у меня есть воск для ногтей укрепляющий. У меня разные такие были баночки. Качество хорошее, но я пользуюсь довольно редко. А еще у меня от Faberlic запеченные тени вот такие. Это я, чтобы не светить, я просто всю ночь снимала. Тот еще у меня внешний вид. Вот. Здесь, по-моему, были светлые тени, и они уже использованы были мной. А это для меня довольно темные, ну, не знаю. Короче, пока не решила. Вот все думаю, выбросить, не выбросить. Ага, и теперь покажу еще в завершении ароматы для дома в плане ароматических палочек. Значит, есть у меня от Hem палочки пачули и амбра. Вот эти, я их все покупала в Леонардо. Вот эти я не советую от Hem. Вообще никакие ароматические палочки от Hem я не советую. Они плохие, плохого качества. Вот, но при этом конусы от этой же марки весьма даже неплохие. Очень приятно пахнут. У меня есть, кстати, вы знаете, что самое интересное? Вот здесь пачули и амбра. А у меня еще есть от Hem вот конус, просто амбра, как я понимаю. Ну-ка. Да, просто амбра. И вот очень классный аромат на всю квартиру. Потом зеленый чай. Тоже довольно-таки хороший. Какой-то, не знаю, вообще аромат из детства почему-то. Лаванда. Ну вот,
Не, ну лаванда тоже классная. Еще есть корица. Очень приятно пахнет, невероятно крутой аромат. И лотос. Тоже очень-очень мне нравится. Вот эти конусы я советую. Так, а теперь палочки, которые я тоже могу посоветовать. Это очень бюджетная марка Индокитай. У меня есть ромашка, тоже покупала в Леонардо, какие-то копейки просто стоит, но реально ромашка. Также амбра, вот эта амбра мне нравится. Также недавно купила сочная манго, пахнет манго. Еще тоже недавно купила лаванда фенхель, неплохой аромат. Но самый мой любимый, который я уже второй раз приобретаю, это кровь дракона. Вот такая упаковка. Одна у меня закончилась, и вот я взяла себе вторую. Это просто вообще то, что я буду повторять и не один раз. Ну что ж, если данное видео вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, а также жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, и заходите в Инстаграм 3 семерки, рыжая 3 восьмерки. Ну а я благодарю вас за просмотр, желаю вам прежде всего здоровья, хорошего настроения, вдохновения, до скорой встречи, пока-пока.